Я дышу. Я вдыхаю твой запах и в нем растворяюсь. Я лечу, я парю в облаках, лишь к тебе прикасаясь. Я кричу, я вулкан, извергающий лаву, кипящую страстью. Я молчу, я в тиши наслаждаюсь тобой, моим радужным счастьем. Как-то у нас тема пошла такая. Что, любовь пошла? Виточка, давай. Предыстория. Есть у нас такая общая подружка, которая только что звонила. Вот, и она когда-то попала в аварию. И вот я написала стих по этому поводу. Вот. Ты свой век прожила без забот. Смех, веселье, вино рекой льет. Жизнь чужая лишь пыль для тебя. Секс и деньги, вот радость твоя. Дни, недели проходят, года. А тебе, как всегда, наплевать. На людей, переживших с тобой, и Содом, и Гоморру, и вот. Ты с мужчиной, и снова пьяна, даже вроде в него влюблена. Не сдержалась, слепой героизм, миг, удар, и все тело в крови. Да поможет Господь наш тебе, как и прежде гулять по земле. Да поможет по совести жить, жизнь ценить свою, а не губить. Я пантера, я черная кошка, но веду на ночную охоту. Знай, что ты моя новая жертва, я так жажду твоей алой крови. Я к тебе подойду близко-близко, поманю своей бархатной спинкой. Дам немножко за хвостик потискать, зачарую невинной улыбкой. А когда закипит огонь страсти, и отдаться ты мне возжелаешь, будет тело твое в моей власти, и в тот миг ты вкус смерти познаешь. Баллада о любви. На рассвете ушел, взяв коня под узды, со щитом и мечом, с горстью родной земли. Говорил, я вернусь, лишь придут холода, только сердце твердит, он ушел навсегда. Вот и осень пришла, пожелтел клёна лист, улетает на юг журавлей белый клин. На дорогу смотрю, проглядела глаза, снова воина нет, а вокруг пустота. Неужели с тобой приключилась беда? Злую шутку сыграла старуха судьба. Обещал, не сдержал, сердце гложет тоска. Я решила, что больше ждать не могла. Вот распахнута дверь, и резкий ветер в лицо. Выхожу на покрытое снегом крыльцо. Воют волки вдали, и вороны кричат. Предвещают беду, в лес ступать не велят. Но любовь пересилила страх пред бедой, и по черным лесам я иду за тобой. Год иду, может два, счет потерян давно. Прочно верю, тебя я найду все равно. Снова лес, на опушке избушка стоит. У ворот деревянных старуха сидит и вдруг молвит. Я знаю, где суженый твой. Если ты не боишься, то следуй за мной. Подбежала я к ней, долго по лесу шли. Вдруг пред нами гора и доспехи в крови. Сердце сжалось мгновенно. Неужто погиб? Нет, драконья то кровь, а мой суженый жив. Подошла я к нему и прижала к груди. Только что же он не рад, почему он молчит? Память он потерял, он не помнит тебя, прошептала старуха и тихо ушла. Милый мой, дорогой, ну идем же со мной. Ты ведь мне обещал, что вернешься домой. Ты живой, а со временем вспомнишь меня. Исцелит всю любовь и живая вода. Ты заполняешь собой мою пустоту, мое одиночество. Это тянется вот уже вечность. Нас никому не понять. Мы сидим на краю, на вершине холодной скалы, а внизу неизвестность. Мы тянемся вверх, словно стебли еще не окрепших цветов. Стараемся быть ближе к солнцу. Но снова ветер сомнений нас прижимает к холодной земле. И сил уже нет с ним бороться. Если настанет тот миг, когда вдруг не окажешься рядом, мы больше не будем вместе, я погибну. Ведь для жизни мне нужен не воздух, а ты, мой самый любимый на свете. Точно. Уж год прошел, как сокол ясный покинул здешние края. Он улетел вслед за мечтой, расправив гордо два крыла. Он побывал в заморских странах, отведал лучшие яства, но лишь не знал он, что мечта не станет явью никогда. Он грезил девушкой одной, ее в лесу он встретил раз. Как гор ручей, ее смех звонок, глаза блистают, как алмаз.
изящный стан, как у березы, а кожа белая, как снег, и грациозно, словно кошка, ступает мягко по траве. Цветы лесные собирала, венок на голову сплела, а после по воде пустила, и солнце на разговор вела. Ах, солнце, высшее светило, меня лучами обогрей, и злую тьму пещер драконьих прошу скорее одолей. И вдруг покрылось небо мглою, и крики воронов слышны. Мы прилетели за тобою к дракону скалы унести. Звыл ветер, дева скрылась с виду, лишь вздох печальный слышен был. Ее украли, деву тую, что сокол ясный полюбил. Взлетел он, словно отрешенный, дракону деву выручать, туда, где волны бьют о скалы, где света солнца не видать. Она, милее нету, ее прекрасней я не знал, но жаждаю изнеможденной, он камнем с неба вниз упал. Последний вдох, погиб соколик, оставил бренный мир и в рай. И вдруг, о диво, дева ходит, та, что в лесу венок плела, и все ж мечта с его с ним рядом, не на земле, так хоть в раю. А на земле осталась песня, я вам сейчас ее пою. Что? Вещай. Уже? Ну ладно. Когда-то посвящала подружке. Ты очень милая, огненно-красная. Твои глаза сияют, как два топаза. Твоя улыбка, как солнце ясное, мне дороже рубинов, алмазов. Ты засыпаешь под утро сладостно и смотришь радужные сновидения. А я любуюсь тобой радостно, ловлю твой каждый миг пробуждения. Хочу кормить тебя, как дитя, с ложечки, и пить вино в Монте-Блан в кафе вечером. Хочу счастье дарить понемножечку, чтоб грустить тебе было незачем. Хочу быть в радости и, конечно, в горести. Хочу в болезни быть с тобой и во здравии, чтоб после смерти о нас писали повести и уносили в вечность любви послания. Давай будет так. Нас просто разъединят, вот как при междугородних переговорах. И я перестану знать, что ты шепчешь над ее правым ухом, глядя пушистый ворох волос ее. Слушать радостных чертенят твоих беспокойных мыслей, каждый шорох вокруг тебя узнавать. Вот ключи звенят, вот пальцы и рошат челку, вот ветер в шторах запутался, вот сигнал СМС, вот снят блок кнопок. Скрипит паркет, но шаги легкие, щелчок зажигалки, выдох, все гудки. Я постою в кабине, пока в виске не стихнет пальба невидимых эскадрилей. Счастливая, словно старый полковник Фрилей, который и умер с трубкой в одной руке. Давай будет так, как будто прошло 5 лет, и мы обратились в чистеньких и дебелых, и стали не столь раскатисты в децибелах, но стоим уже по 1000 за билет. Работаем, как нормальные пацаны, стрижем, как с куста, башке не даем простою, и я уже, в общем, знаю, чего я стою. Плевать, что никто не даст мне такой цены. Встречаемся, опрокидываем по 3 чилийского молодого полусухого, и ты говоришь: «Кажусь тобой полоскова». И нет, ничего не дергается внутри. В тот август еще мы пили у парапета, и ты в моей куртке, шутим, поем, дымим. Ты вряд ли узнал, что стал с этой ночи где-то героем моих истерик и пантомим. Когда-нибудь мы действительно вспомним это и не поверится самим. Давай, чтоб вернули мне озорство и прыть, забрали бы всю сутулость и мягкотелость, чтобы меня совсем перестало крыть и больше писать стихов тебе не хотелось. Чтоб я не рыдала каждый припев себя, как крашеная певичка из ресторана. Как славно, что ты сидишь сейчас у экрана и думаешь, что читаешь не про себя. И еще один, пожалуйста. Пожалуйста. Маленький. Тоже полосковый. Крестик. Меня любят толстые юноши около 40, у которых пуста постель и весьма тяжела рука. Или бледные мальчики от 35, заблудавшие и сдержавшиеся в пути. Бывшие жены глядят у них с безымянных, на шеях у них висят. Ну или вовсе смешные дядьки под 50. Я люблю парня, которому 20, максимум 23. Наглеца у него снаружи и сладкая мгла внутри. Он не успел огрести той женщины, что читалось бы по руке. И никто не висит у него на шее, кроме крестика на шнурке. Этот крестик не бьется в скулу, когда он сверху, и мелко крутится на лету. Он смеется и зажимает его во рту.